Желаю вам радостно провести этот день. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Нос. Спинка носа. Один из символов самолюбования. К носу, как и ко всем наростам, постоянно обращаются те, кто полагает, что природа не одарила их должным образом. Вы легко можете заметить, что люди, чей нос идеально гармонирует с лицом, в гораздо меньшей степени склонны теребить его во всех смыслах этого слова, чем те личности, на чью долю не выпала подобной удачи. Курносые индивиды часто зажимают себе нос большим и указательным пальцами, а остроносые или длинноносые сплющивают эту часть тела. Ну и наконец, некоторые господа, чей символ самолюбования похож на пуговку, склонны невольно подчеркивать это, рассеянно потирая себе нос указательным пальцем в те моменты, когда они смеются. Понаблюдайте за этим и поставьте лайк, если узнали больше про спинку носа. Завтра расскажу про крылья носа и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.